Kia Sportage. Причина обращения — хрустные скрипы в передней подвеске. Ну, а проблема была в лопнувшей пружине. Вот, посмотрите, острая ее часть. То есть, к чему может привести лопнувшая пружина? Во-первых, она может заклинить, уперевшись в кузов. И тогда заклинит руль, вы его не провернете. И может произойти ДТП. Также лопнувшая пружина может выскочить и разорвать вам резину. Лопнет колесо, и, соответственно, тоже улететь можно с трассы. Приведет к ДТП. Установлены новые пружины. Внимательно следите за состоянием подвески. Если появляются какие-то скрипы, хрусты, обязательно сразу обращайтесь в сервис. Кориана всегда поможет.